Делаем игрушку для Флоки. Это любимая игрушка Флоки. А вот это все мы покупали, чтобы он играл. Но все эти мыши недостойны внимания этой пушистой булки. Разве что это. Но она не считается, потому что она самая любимая, потому что пушистая. Показываю, как сделать любимую игрушку Флоки. Берем фольгу, отрываем, делаем комочек. Игрушка готова. А главное, ее удобно катать, носить в зубах, как добычу. А еще она здорово шуршит.